Ну вот, когда мы набрали ягоду в емкость подходящего размера, не надо сразу варить. Надо предварительно засыпать сахар. Предварительно засыпаем сахар и оставляем, ну, примерно на ночь. Чтобы черника дала сок. Вот так она у нас аппетитно выглядит. Там побываем, где нас и не ждут. Мы путешествуем с песней. Вместе с друзьями всегда веселей. Все в первый раз и дорога светлей. Смотришь на мир по-иному. И так оставь, вот так, она пускай остается песок. Ну вот, все. Ну вот, а теперь можно отправляться на дорогу. И вот, прошло у нас 2 дня с тех пор, как мы засыпали нашу небольшую емкость черники и сахара. Вот видите, она дала сок. Разведем побольше огонь. Ну вот. Море, солнце и вода. Чтобы у нас быстрее закипело. Ассистент. И опять который раз, ну, это все над огнем. Приварки важно постоянно помешивать, чтобы у нас не подгорело. Ну и снимать пенки, конечно. Наверное, вы удивитесь, почему у нас осталось только пол. Нет, она не уменьшилась за счет того, что вода ушла на приготовление черничного ликера. Обалденная вещь. Использовалась водка зеленая марка. Только не ржаная, а черничная, да. Да, сейчас она стала не ржаная, а черничная. Отвести не можем глаз, это все для нас. Море, солнце и вода нас к себе зовут всегда. И опять который раз это все про нас. Если в пути день рождения твой, это и вовсе отлично. Не шлешь смс, не звонишь никому, с друзьями отметишь прилично. Мечтайте, идите, спешите в поход. Сбегайте от ваших житейских забот. Жизнь пролетает мгновенно, а море нас ждет неизменно. Горы, пляжи, высота. Обязательно надо снимать пенки с варенья. Чтобы варенье не потеряло. Я, честно говоря, даже не знаю, зачем снимать пенки. Моя бабушка всегда так делала. Море, солнце и вода. Некоторые считают, что пенки это даже самое вкусное. Всегда. И опять который раз это все про нас. Море, солнце и вода нас тебе зовут всегда. И опять который раз это все про нас.